Печь-камин фирмы Fireway ZESH. Высота печи 75 см, ширина 35 см, глубина 65 см, вес 81 кг. Мощность печи составляет 8 кВт, что позволяет отапливать площадь до 80 метров квадратных. Диаметр дымоотводящего патрубка 120 мм. Компактные размеры, но при этом достаточно, как мы уже говорили в описании, большая глубина, что позволяет закладывать длинные поленья. То есть мы смело, спокойно можем сюда сантиметров 48 положить и не переживать, что они будут как-то мешать. Стекло 15 на 13 сантиметров. Сверху варочная поверхность. Вот это у нас идет первичная подача воздуха. Дверка выполнена как положено, по контуру проложен керамический шнур. Все внутренние стенки, они двойные. Пламяотсекатель, расходники, двойные стенки, да, 10-11 мм толщина. Очень качественный, хороший, надежный продукт за минимальные деньги.